Итак, извиняюсь за хаос. В процессе работы обнаружилось, что из 8 струбцин 5 штук нерабочие. Одну я уже отремонтировал. Вот так. Сейчас буду ремонтировать остальные. Сниму об этом видео. Поломка заключается в следующем. В 4 из 5 этого отверстия нет. Будем проделывать. Очки обязательно. Так, будем сверлить. Скорость оборотов минимальная. Практически попал в отверстие.